Арми, только что произошло нечто, и фанаты по всему миру не перестают об этом говорить. Короткий видеоролик с Чингуком и Тэхёном стал вирусным. Но это не просто очередной момент, это нечто, что ощущается по-другому. На первый взгляд, все выглядит нормально, всего 2 участника, 1 кадр, 1 секунда. Но если присмотреться, их глаза рассказывают совершенно другую историю. Чингук поворачивается, а затем Тэхён смотрит в ответ. Вот и все. Ни слова. Никакого взаимодействия, но почему-то это ощущается очень серьезно. Почему Чингук колебался? Почему выражение лица Тэхёна изменилось, пусть даже всего на секунду? Арми, вы наблюдали за ними годами. Вы знаете их химию. Вы знаете, как они смотрят друг на друга, когда все в порядке. Так что же изменилось? Фанаты снова и снова пересматривают этот момент, пытаясь понять, что они только что увидели. Некоторые говорят, что ничего особенного. Другие считают, что это может означать что-то более глубокое. Это просто недоразумение. Или их глаза раскрыли правду, которую они скрывали? Оставайтесь с нами, потому что эта история только начинается. Сегодня вечером интернет не просто реагирует, он рассыпается на части. То, что было запечатлено на камеру между Чингуком и Тэоном из BTS, больше не считается совпадением. Фанаты снова и снова задают один и тот же вопрос, что только что сказали друг другу их глаза? И почему на этот раз это было так необычно? Видеозапись короткая, почти слишком короткая, всего несколько секунд, мимолетный момент. Но за эти секунды что-то изменилось, что-то тонкое, что-то эмоциональное, что-то, что давние фанаты сразу же узнали как нечто ненормальное. Чингук поворачивается первым, его выражение лица на первый взгляд нечитаемо. Затем Тэйон следует за ним. Их взгляды встречаются не на мгновение, не небрежно, а с ощущением тяжести. Слишком тяжелый для простого взаимодействия. Слишком насыщенный для обычного публичного появления. И вот тогда все изменилось, потому что Арми увидели не просто зрительный контакт. Они увидели колебания. Они увидели напряжение. А некоторые даже говорят, что увидели дистанцию. Почему взгляд Чингука задержался, но не смягчился? Почему выражение лица Тэйона, казалось, слегка изменилось, прежде чем он отвел взгляд? И, что более важно, почему фанаты по всему миру чувствуют, что только что стали свидетелями чего-то, чего им не следовало видеть? Это не первый раз, когда моменты с участием Тэкука привлекают всеобщее внимание. На протяжении многих лет каждый взгляд, каждая улыбка, каждый общий смех анализировались, отмечались и ценились. Их связь всегда казалась непоколебимой, чем-то более глубоким, чем слова, чем-то, что не нуждалось в объяснении. Но на этот раз реакция другая. На этот раз Арми не радуются, они обеспокоены. Социальные сети взорвались через несколько минут после появления видео. Хэштеги мгновенно стали популярными. Миллионы фанатов пересматривали одни и те же несколько секунд, замедляя видео, увеличивая масштаб, ища ответы, скрытые между кадрами. Почему кажется, что с ними что-то не так? Что-то произошло между ними. Я единственная, кто чувствует эту дистанцию. Это не просто случайные комментарии. Это эмоциональные сигналы тревоги от фандома, известного своей способностью замечать даже самые незначительные изменения. И когда Арми начинает задавать подобные вопросы, это обычно означает, что под поверхностью скрывается нечто более глубокое. Некоторые фанаты указывают на язык тела Чингука, его поза, легкое напряжение в плечах, то, как его глаза не расслабляются полностью даже в момент, который должен казаться знакомым. Другие сосредотачиваются на Тэйоне, его выражение лица спокойное, но не совсем теплое, его взгляд устойчивый, но лишенный той игривой искры, которую фанаты привыкли видеть, когда он смотрит на Чингука. Это просто усталость. Долгий день? Неправильно истолкованный момент? Или это что-то большее? Вот здесь загадка углубляется. Этот момент не возник сам по себе.
В последние недели фанаты уже начали замечать тонкие изменения, меньше взаимодействий, меньше видимой близости. Моменты, которые раньше казались легкими, теперь ощущаются размеренными, контролируемыми, почти как будто кто-то или что-то тщательно управляет тем, что видно. И это поднимает вопрос, который Арми почти боится задать вслух: это естественно или это контролируется? Начали появляться предположения о возможном внешнем давлении, ожиданиях индустрии, решениях компании, управлении имиджем, о невидимых силах, о существовании которых фанаты знают, но редко видят так ясно. Возможно ли, что то, чему мы являемся свидетелями, это не личные перемены, а вынужденная дистанция? Или это просто страх фанатского сообщества, которое отказывается верить, что что-то настоящее может ускользать? Потому что правда в том, что никто не знает. Пока нет. Но подсказки есть, скрыты в тишине между ними, в том, как их взгляды встретились, а затем быстро разошлись, в ощущении, что в тот момент между ними прошло что-то невысказанное. И, пожалуй, самый мучительный вопрос из всех: если все действительно хорошо, почему кажется, что что-то ломается? Фанаты начали пересматривать старые видеоролики, моменты, наполненные смехом, естественной близостью, непринужденной связью. Сравнивая их с этими новыми кадрами, контраст неоспорим. Тогда их. Раньше взаимодействие казалось легким, непостановочным, реальным. Теперь все кажется наблюдаемым, выверенным, другим. Но реальна ли эта разница? Или фанаты видят то, чего боятся больше всего? Потому что эмоциональная привязанность иногда может превратить даже самые незначительные изменения в нечто гораздо большее. И все же это не кажется мелочью. Даже нейтральные наблюдатели начали это замечать. Комментаторы, случайные зрители, даже те, кто не принадлежит к фандому, начинают спрашивать, что происходит между ними. Почему этот момент кажется таким напряженным? Когда все начало меняться? Официального заявления не было. Никаких объяснений. И, возможно, именно это молчание делает все громче. Потому что в отсутствии ответов каждая деталь становится подсказкой. Каждый взгляд становится сообщением. Каждая секунда становится доказательством. И прямо сейчас Арми собирают воедино историю, которую они еще не до конца понимают. Некоторые считают, что это всего лишь фаза, временный сдвиг, что-то, что пройдет так же быстро, как и появилось. Другие не так уверены. Они опасаются, что это может стать началом чего-то гораздо большего, поворотным моментом, переменой, которая может переосмыслить значение Текука в будущем. И именно этот страх сейчас движет глобальной реакцией. Потому что для многих фанатов Текук это не просто динамика. Это символ связи, понимания, чего-то подлинного в индустрии, которая часто кажется контролируемой. Когда этот символ показывает даже малейшую трещину, это не остается незамеченным. Это сотрясает все. Но вот в чем подвох, о котором никто не говорит достаточно, что если этот момент не признак отчуждения, а признак чего-то более глубокого? Что если этот взгляд, тот, который все анализируют, был не холодным, а сложным? Что если то, что мы видим, это не отсутствие связи, а присутствие чего-то слишком сложного, чтобы показать открыто? Потому что иногда самые сильные эмоции – это те, которые не выражены. Иногда молчание несет больше смысла, чем слово. А иногда один взгляд может содержать целый разговор, который никто другой не должен слышать. Может быть, именно это и произошло здесь? Или это всего лишь надежда, пытающаяся переписать то, что ясно показали глаза? Пока продолжаются дебаты, одно можно сказать наверняка: этот момент не будет забыт ни фанатами, ни СМИ, и уж точно не теми, кто почувствовал, как что-то изменилось в тот миг, когда их взгляды встретились на экране. Вопрос теперь не только в том, что произошло, но и в том, что будет дальше. Обсудят ли Чингук и Тэйон это? Принесут ли будущие появления ясность или углубят тайну? Найдут ли Арми утешение или новые поводы для беспокойства? И самое главное, был ли это просто момент, запечатленный на камеру, или первый видимый признак истории, которая все это время разворачивалась за кулисами? Оставайтесь с нами, потому что эта история еще далека от завершения.
Напряжение не утихло после этого момента. Оно нарастало не громко, не так, чтобы это можно было легко объяснить, а в тихих промежутках между появлениями, в деталях, которые большинство людей упустили бы из виду. Что-то продолжало меняться. И армии, известные тем, что видят то, что другие упускают, начали соединять фрагменты, которые казались слишком точными, чтобы их игнорировать. Всего через несколько часов после того, как в сети появился ролик с зрительным контактом Чингука и Тэйона, всплыло еще одно видео. Другой ракурс, другое время, те же два человека. Но на этот раз внимание привлек не момент, когда они посмотрели друг на друга, а момент, когда они этого не сделали. Стоя в том же пространстве, в окружении камер, персонала и участников группы, Чингук, казалось, незаметно, почти инстинктивно изменил свою позу. Тэйон, всего в нескольких шагах от него, повернулся в противоположную сторону. Никакого взаимодействия, никакого подтверждения, просто два движения, которые сами по себе ничего не значили. Но вместе они выглядели как намеренные. Фанаты пересматривали это снова и снова. Почему они не посмотрели друг на друга на этот раз? Они избегали этого? Или им велели? Последний вопрос стал звучать громче, чем ожидалось. Потому что в такой контролируемой и тщательно управляемой индустрии, как К-поп, ничто на камеру никогда не бывает совершенно случайным. Каждый ракурс, каждое взаимодействие, каждая секунда часто отслеживаются, анализируются, а иногда даже направляются. Поэтому, когда два человека, известные своей естественной, непринужденной связью, внезапно отстраняются друг от друга не один раз, а неоднократно, это не просто вызывает удивление. Это вызывает подозрение. И эти подозрения начали указывать в направлении, которое фанаты всегда не решались полностью осмыслить. А что, если дело вовсе не в них? А что, если дело во всем, что их окружает? Есть одна деталь, которую многие чуть не упустили. В оригинальном клипе, том, с которого все началось, прямо перед тем, как Чингук поворачивается, за кадром происходит короткое движение. Сотрудник, сигнал, едва заметный, почти невидимый, но, однажды замеченный, невозможно забыть. Было ли это совпадением или сигналом? Некоторые фанаты считают, что то, что произошло дальше, зрительный контакт, колебания, изменение выражения лица, не было спонтанным, это было спланировано, возможно, даже прервано. И если это правда, то момент, который все анализируют, может быть не таким уж и спонтанным. Искреннее, но контролируемое взаимодействие. Эта возможность меняет все. Потому что если их естественная динамика хоть немного меняется, это значит, что то, что видят фанаты, может не отражать реальность. И эта мысль породила другой вид страха, не просто страх того, что между Чингуком и Тэйоном что-то не так, а страх того, что что-то мешает им показать то, что есть на самом деле. По мере распространения теории начали всплывать старые интервью, небольшие комментарии, казавшиеся тогда безобидными, но теперь, если посмотреть на них под другим углом, они приобретают более глубокий смысл. Тэйон однажды говорил о том, что не все можно показать, даже если это правда. Чингук в другой раз упомянул, что некоторые вещи лучше держать в секрете, не потому, что они не важны, а потому, что важны в данный момент. Эти слова казались поэтичными, личными, абстрактными. Теперь же они воспринимаются как подсказки. И армия начинает задавать вопрос, который кажется одновременно смелым и неудобным. Говорили ли они нам правду все это время, просто так, как мы не до конца понимали? Потому что если есть что-то более глубокое, что-то невысказанное, то моменты, подобные тому, что запечатлен на камеру, становятся чем-то большим, чем просто взаимодействие. Они становятся фрагментами более масштабной истории, которая не рассказывается напрямую, но просачивается сквозь взгляды, паузы, молчание. Тем не менее, не все согласны. Некоторые утверждают, что фанаты слишком много додумывают, что усталость, плотный график и давление легко объясняют изменения в поведении, что не каждый взгляд имеет значение и не каждый момент является посланием. Это справедливый аргумент. Но вот что отличает эту ситуацию, это не просто один момент. Это закономерность, которой раньше не существовало, закономерность, которую, однажды замеченную, трудно игнорировать.
А закономерности редко возникают случайно. Еще один ролик начал набирать популярность, на этот раз совершенно в другой день. Чингук говорит спокойно и сосредоточенно, но на мгновение его выражение лица меняется. Его взгляд перемещается в сторону, туда, где стоит Тэйон. И в этот миг на его лице мелькает что-то, не грусть, не гнев, что-то более сложное, что-то похожее на сдержанность. Тэйон, с другой стороны, внешне никак не реагирует, но его поза слегка меняется, почти незаметно, как будто он почувствовал взгляд, не видя его. Именно эти моменты, маленькие, мимолетные, легко отмахнуться, создают историю, которую никто не подтвердил, но и полностью опровергнуть тоже не может. Так что же на самом деле происходит? Реально ли это дистанция, или это результат чего-то невидимого? Отдаляются ли Чингук и Тэйон друг от друга, или их тянет друг к другу? И если да, то почему? Отсутствие ответов только усиливает вопросы. СМИ начали подхватывать эту историю, заголовки полны предположений, анализа и драматических интерпретаций. Некоторые осторожны, другие гораздо менее. Но даже среди этого шума ясно одно – нет подтверждения. Нет заявления. Никаких объяснений, лишь мгновения, интерпретации и нарастающее ощущение, что что-то разворачивается в реальном времени. Без ясного финала фанаты продолжают смотреть, анализировать, надеяться. Потому что, несмотря ни на что, напряжение, вопросы, неопределенность, что-то все еще есть, что-то, что не исчезло, что-то, что все еще можно увидеть, если присмотреться. В одном из последних роликов, едва заметным на первый взгляд, Тэйон идет впереди. Чингук следует за ним на несколько шагов. Ничего необычного, пока Тэйон слегка не замедляет шаг. Не настолько, чтобы привлечь внимание, но достаточно, чтобы Чингук догнал его. На мгновение они идут бок о бок. Никакого контакта, никаких слов, но расстояние между ними исчезает. А затем, так же быстро, оно возвращается. Было ли это намеренно? Инстинктом? Или чем-то совершенно другим? Этот единственный момент, такой маленький, такой легко упустить из виду, стал одним из самых обсуждаемых роликов среди фанатов, отчаянно ищущих подтверждения. Потому что это наводит на важную мысль: что бы ни происходило, что бы ни представляла собой эта дистанция, она может быть недолгой. Но эта возможность порождает свой собственный вопрос. Если она недолга, то что же это? Этап? Ситуация? Или что-то, что еще разворачивается, все еще не разрешено? Пока армии ждут ответов, одна истина продолжает оставаться неясной, история не закончена, даже близко. И чем больше фанаты оглядываются на все, что произошло, взгляды, молчание, почти случившиеся моменты, тем больше им кажется, что они наблюдают за чем-то неочевидным, чем-то скрытым на виду, чем-то, что нельзя объяснить словами, но что каким-то образом все равно передается. Поэтому теперь мир наблюдает внимательнее, чем когда-либо, не только за тем, что сказано, но и за тем, что умолчано. Потому что если этот момент что-то и доказал, так это то, что иногда самые громкие истины произносятся без единого слова. И Чингук и Тэйон, возможно, сказали больше, чем кто-либо понимает. И как раз когда армия думала, что видела все, всплыл еще один момент, тот, который не только углубил тайну, но это полностью изменило то, как фанаты начали интерпретировать все, что было до этого. Это произошло на краю толпы. Без сценического освещения. Без официального фокуса, просто спонтанный ракурс, без фильтров, неподготовленный и, возможно, впервые беззащитный. Тэйон уже был там, стоял немного в стороне, его выражение лица было спокойным, но отстраненным, как будто его мысли были где-то совсем в другом месте. Шум вокруг него, казалось, не доходил до него. Камеры не были в центре его внимания. Но затем в кадр вошел Чингук, и все изменилось. Не резко, не так, чтобы это сразу попало в заголовки, но так, как будто это было реально. Потому что на этот раз не было прямого зрительного контакта. Никакого затянувшегося взгляда. Никакой видимой связи. И все же что-то в воздухе изменилось. Чингук замедлился, недостаточно, чтобы большинство людей это заметили, но достаточно, чтобы те, кто наблюдал внимательно, почувствовали это.
Его шаги, прежде уверенные, стали размеренными, осторожными, как будто он осознавал каждое движение, каждую секунду, каждую возможность быть замеченным. Тэйон не повернулся, не сразу. И эта тишина, это пространство между осознанием и реакцией, ощущалось тяжелее всего, что было раньше. Потому что дело было не в том, что они показывали. Дело было в том, что они не показывали. Прошли секунды, слишком долго для совпадения, слишком целенаправленно, чтобы игнорировать. И тут Тэйон двинулся не к Чингуку, не от него, а ровно настолько, чтобы изменить расстояние между ними. Сдвиг настолько незначительный, что его можно было проигнорировать. Но в этом сдвиге армии увидели нечто, что вызвало дрожь по всему фандому – контроль. Не тот, который навязывается извне, а тот, который